Эфиралда бугу хунзах телевидение. Байвихули бугу Нижер Иргадулаб, инсан васахи абураб передачам. Ахираб заманалда эмер битсуни бугу коронавирус абураб ибит улиб унтул халқашлут. Хелдагут садах цагут илит унруго цуцадирахунил инфекцияло унтабигим. Хезаса халқ цуньялит обул каадагу адин эмераб халқ икиhabули бугу нитлер районалдагим. Хелдас сойрох бугиб ахвал халқ эхезелун ниш шана районаллу централия больница алдим. Кинругил тохтурал, унтарал, кинабгу бақхизева бихизабизи, нижея кумекабуна, заманал петерав тохтурасул ишалт Уралев, Мухаммад Мусаевас. Отделение Довгопсаталжани, Анцильхаб унтарши, кинонагервгу инфицирован коронавирусной инфекцией. Пневмония. Анцильхаб соснакрвгу, они унтаршай, если обследуют хойвгу, эхеритул анализ уточнить таврифизов чайнджеться, лечить он сахкон рукоритул. По тяжести, какие они у вас? По тяжести у нас книги, они поступают чай, у них книги тяжелые, тяжелый чай, они поступают. Все поступают с тяжелым состоянием. Но они еще держат лечение ходят. Данные улучшения киляша ходят медленно улучшение у нас состояние у нас. В 38-39 температуру чай. Такой кое-что халтим чай, захмат чай. Ну, он кое-что, да, такой комментарий он говорил. Вивисти, гозу, кислород крови. Где-то где-то 70, 68, норма 94, 95, 98, ниже соты бахнёлха кислород. Ну, периодически да я наш унточуйло. Ну да кизелха где-то хавсата жанжирани 93, 98, 92 рядом сатурация. Дорогие еще лоха, потом коронавирус радио хаса дорогие, не же то злунцел рекон, куль альта дорогие получат холха, я села бипс, не же холхолар, анц или уласан тегутлика, она из отрицательный бургунд. Она из отрицательный радлен, она из отрицательный радлен. Волгодонский гиги есть фактор на назрание. Они рекон хавсата жан тяжелый чай хечуха, ну средней тяжести рук хапничи. Результат комментарийнейший. Хавсата жан ази хавулибогу чахапать упалат кислород, чтобы никаких вопросов не возникало. И основной метод лечения при понижении сатурации, то есть при понижении содержания кислорода в крови, это значит именно подача кислорода. Кислород не Ши дороги хадуни лоту книга учили унар. Бо и не уже элементарно учили, но кардинально эти вопросы не решаются. Гипоксия тканей, кислород олару каналу я головной мозгу я хат чего органу я хат декомпенсация гтун. Бо кэш отражает холо понимает. Потом уже не жется кисики гани я отходил. Действительно ввиду того, что не работают организации и мы не были по приказу министра, мы не были включены в организации, где должны были лечить этих больных. Но ситуация нас не спрашивает, и получилось так, что мы вынуждены сейчас лечить полностью от и до здесь. От нас перевод это фактически очень редко. Поэтому нам приходится начинать от А до Я до конца сами. Поэтому, значит, мы здесь сейчас уже с сегодняшнего дня. У них будет кислород в каждой палате, и каждый нуждающийся будет его получать. Значит, и, скорее всего, на этой неделе у них будут первые выписки, потому что уже 14-15 дней губани, и сатурация секунд губани 93 секунд. Потом они сезон только вообще букунар. То есть, азу первый выписка руки на халвуд, от себя их харчает. Первый выпуск у нас будет этого числа с 28-29, а мы же вначале отправили в город тяжелых больных. Да, а сейчас мы их не отправляем. Действительно, значит, все это дело организационного вопроса, в том числе, где разместить персонал. Персонал полностью, они находятся здесь. Но вы видели, чистая грязная зона. В грязной зоне, значит, все по-своему. Здесь люди могут более-менее так этот самый утренний охот гиан, рук не белый халадина.
Азикон отдыхали тура главас тура вообще гибу. Но единственный азул абсат алжани бубижок азул тот сесрахульба гибукун. Мы их весь персонал перевели. Абсат азул персонал систематизирует школу обучения не паремна. Оставляем, значит, столько, сколько здесь нужно, и чтобы была смена. Смена азул был ничего, анцеля чамецват. С 14 дня у нас 14 апреля азул смена. круглый изоляция. Сотрудник инфекционного отделения. Анчи цоги отделение говорит, ханежера. Воздухи халай зеркали наханит. В пределах возможного республика Бугижуаку нежецаечу туалиечу. Абсад алжани нетер хани схема вот Бугижуаку тлаквелин для хеп тлаквелин кини гечу. В Дагестане его нет. Анчи заказываем был у нас через Минздрав, а так через компании заказываешь, все, что поступает, они Минздрав закупает полностью. А для того, чтобы вот кто-то вот так вот купил, такого, ну нету их просто. Или вопрос был а хударщины вопроса, в принципе, глава сукумекти был вопрос от области туда граждан медикаментов. Был взаимодействие кислородки глава с чезом могу, взяли разводка митлизеля. Первоначально расом пневмония чари гизоляхал захмат только начал ниже, потому что сатурация низкий, тяжелый унтералоган. Ответ либо инчил, холгу напрямую контактировать кихон, ниже чезона, из-за того, что кино гуцадах чезайл, ниже бихайокан. Каждую палату разделяли между девочками. И цадакхол он киногу назначение, киногу унтерази уход. Из-за этого кинози внимание гюкана, максимальный уход гюкан унтераздехон. Ну, сейчас уже, альхамдулилля, на улучшение ана унтерал, уже на выздоровление. У многих уже вторичный ответ тоже отрицательный. В данный момент уже захматля хичил эсберли, шагун уже киногу на улучшение ана унтерал. Как в начале тяжело хейчу, захмал хейчу. Сейчас уже, значит, и поток разубачен захмал хейчу, говорю, написать уже кинокликук. Хедингу унтерацеги хадин бицана. Он тизики унтуячана хани хебе племанил унтфелли. Эбгил хуна хати агноски аз валла кутакат охотки хауна дарайки хауна врачалки хауна сестраца хауна санитаркаца хауна хебе буфет халдык кент ахтлжолки цах хаттин чезён нижет хадобат ата пастелки ху инек алки аллах разилки тарихтлеки аллас ниш адрач арчаази охот хайзики халиас хази чорхотл унти агрек этл ургар хизану qrots охотаги Alas adet adiki bitchake kadin unterschiedliche alas kuma quer hegel kinesiku vrachaziki hanibani chalda jani rogishineziki kinesiku alas Dun rengen heziyach an roqol sulab qol untrik andon Hes rengen heziyach raqtid an doktoron primani ugilegis kullan bit aritsan roqsu untrik inchoso tolunch untrik Köştik avjogum yeganadon Dunekun уже лабал унqal qol аппарат алциньяз кандон хедин тяжелый кандон дирак ракал халясызула қалсаң диргура қалсаң дицик уди бар калтолы дун эмержу больница дикар эмер ба бихер чужугу цу қичр рааж цу халтар жу хейчу уход ги хауна лечение ги хауна лик обращение ги букана оской коде босун бачун кентлол лик Муфетчисаги ана Аллах разилхаги кутакал разируни жехисс хезнижи хор кулук қалзги хабрак қалдеш адбачыр балар нижги хани рач нижеги азиги цугидизиги лик жугурхаб унташулхиги я Аллах нетлер онги нетлер Дагестанги нетлер Расилдасиги хаб qalilech хаб унтиги тааги хебатан нижет асиг дун ужелилуйгу алясазул старанелки хазул леченелки дица комекона Аллах разилхаги халт из qut kitlegi roqo talih kitlegi хималдасигро хутаги коллективги киттуг хадин дружный хутаги унтерс quluqqalli Dia barkalay no hab инфекционное отделение ло кинони медперсонал ли дун хани хот эрехун оқияч ин хавит шейтинер килхаб qolrichat ли хундит qol алас шлит ингбих
Вихугел он дуауха моцл. Асикош айдалки онок игу антлни руқо онтуи больница диачини қоларгу лунак алгиухан хазу қсразгуяин члиота. Халих саламат айдал мадар гитлуунайс иньюха алясал бугза коллектив харакрак алхару хазия хил қизан руқ алсрохун тагил он жудур профессия жудуст асвишраб حالت إيجودو دل شون هاي سكول كان حالت ولياسو الله سحروخه تب ريت سباق عشان أرجو يقول الله سه سجان هاج أراك أتيجي خان أنترو شاي جان جودو تباخيني الأنسو نيجيريك الجوحي هاج أقوليز أسيوكو ما كون الله سحون خه بنقول كرحال خالد خه أصدق الحال هيدي الحال أسيو благодарный دون أسي ديرو قرن خيال يباخينا رانش خبوك أرا جوهن خطاق ما شاء الله الله رزق لكن жидкий деск ничего гор куло халсам тот почти первая даже прибыла к вам ника одышка сижоны уходи الحين قولي أنه كيلها بسوت كالرقو إيجسين إيجو إذا أقر حال الله سلام خلاص دون عدين الله رزق لكي بس Жака قولدا больница حالت اللي بوجود عادي عنا سبحدور خيلدا أصلي مراد كولا أنتيت إبيت أنجودي врачезу вахихаб медицина лу кумекалу حالت أقبضو حالت إتشانغو نوخل تسيك أمبوغو больница لدك أنا عن جزرون روغو تقدر لي هارول التدبيرو هدينغو إني الروغو حالت إبي شباب отделение لدا جيب палата لدا кислород бачинал да сойрук شيب هابولب أنتي لو تأثيرس العلامة الروغيز دايليكي محمد مساوس نجيدا هادين بيتسانا Больные с подозрением на пневмонию и у которых имеются минимальные, вот, скажем, проявления, то есть то ли была гипотермия, то ли сухой кашель, то ли слабость, проливные поты. Вот такие вот больных, значит, мы приводим сюда, и которые были в контакте в том числе, мы приводим сюда, проводим компьютерную томографию. После того, как провели компьютерную томографию, значит, определять, есть у нее пневмония или нет, и на что она похожа, на бактериальную или на вирусную. Они отличаются кардинально друг от друга, и отличить вирусную от бактериальной, значит, труда не составляет. Поэтому его сразу видно бывает, и после этого этот больной, чтобы не ходить по поликлинике, не заражать других, значит, он переходит вот этот кабинет. Здесь у нас будет сидеть сегодняшний терапевт. Он сразу идет к терапевту, они определяют вместе с рентгеновой тяжесть заболевания. Легкой степени заболевания мы отпускаем домой, значит, и средней и тяжелой степени, и в зависимости от сатурации, то есть определения состава кислорода в крови, мы потом, значит, определяем, кого можем дома оставить на самоизоляции и на амбулаторном лечении, и кого нужно в реанимацию, кому нужно, как говорится, отделение для средних тяжелых больных. Значит, и это все отсюда уже, значит, вот через дверь мы можем, значит, быстренько, без суеты, вот этот вопрос, кратчайшие сжатые сроки, значит, все госпитализация, все осуществить. Включается кварц, значит, проводится обработку, и после этого, значит, проводится очередная больная. Сейчас там очередь стоит больной, который должен сейчас подойти. Компьютерный томограф в больнице алда حالت улибугу жив قوال قاسي ميتل قطوازيان نگاه قاري هنيجي доктор забе ахмин раджунил руго. Мы переводим, значит, это специализировано на как анестезиологическое, это реанимационное отделение. Хельда Сахадуб нишана захматко унтарал рейгун ругель отделение воздыги. Отделение развернуто на 29 коек, находится 27 больных. Из них 12 больных в тяжелом и крайне тяжелом состоянии. Медикаментозное обеспечение для больных у нас достаточно. Персонал работает, все выполняют свои функции. Подтвержденные анализы коронавируса у нас пациенты были. Но диагностика, тест-диагностика, она, как правило, запаздывает. Вот на данный момент есть больные, все больные с пневмониями, все. Но вот подтвержденные ковид-инфекции, вот в данный момент пациентов нет. По диагностике, КТ-исследованию, это больные с ковид. Дежурный специалист Олег, дежурный табизи.
Сейчас на данный момент Нижер отделение рук анаха изан он торчает поступать хона, но богу улучшение заметное улучшение есть. Руку наблюдения к торчайги, да они тяжелое чаяние дети сразу реанимационное там детские вага бомбоку реанимационное отделение, войрачонаха. Ну наблюдать толха потихоньку наблюдать он руку заметнее улучшение богу адамазо. Единое состояние богу нижерани положение то есть. Захматалаги качигрук инишха. Дежурит хайсколха, унку саатас инижеца хисхисон холха. Хединго медсестрайги, хединго тоже санитарки, то же самое. Потихоньку едино нижец анижани чиконги толарха, нижец постоянно наблюдение ручай, постоянно наблюдать холха. Ну, един положение кха. Форма греет от сюда дышать тяжело букинашха. Поэтому как-то стараться уже. Бук он форма говорит, он я хенкала, я качала, а ты вот и положение группа. А так, квара коме колёха. Неже главное обшат на первом месте, не даже неже здоровье, а сенге больня за здоровье. Да, не улучшение Богу не бит, а реца ничего ценный настроение, а вот, ну настроение бахун ханжерги. هاب السدكو دير قصيبة الحالط الكياق أنا زحمات كيوغو أنتر جروغو إزان كوانازك هايز كويلوغو كين نبغو جولي وبوركاليجي شاب بقولي هالبعض إني كول هايزي كول زحمات وكيشلون بقول نيجي زحمات نيجر كينو حالط قيق أنتو نوجو سانيتار كي أنتو نوجو سيسترا أنتو نوجو راتشل أنتو نوجو صحو تيرابي لو أدليني لو إيكو سانيتار كي نيجر حالط إسخوت أرتشجو توك حالط الشهيد توكيشين بالكلينيكال لياسو سانيتار كي سيسترا رودجي كوميكال راتشو هي положение الحالط إلونيش هانشي نيجر أوباك أني كينو زلطالار سيدال توتسو تونوخا через день راجين كل خانش متر خيسيلوني يخدون زحمات وكل ثلاثة أنترال جروجو راقين تراقونار أنترالوجو كيانجيلك جيب زخو كدو يتلون كنازيك هون باك أريزيك كل تلازيك كل نقيس كل Амбулатория лечения алде унизул бланки бихи забуна. На амбулаторное лечение фамилия, имя, отчество здесь, адрес, значит, потом назначаются медикаменты, а здесь по дням определяют медсестра или этот заведующий ФП. Они его навещают, проверяют прием лекарств, и потом, когда все это дело закончится, когда первоначально выдают его, вот врач здесь подписывает, потом заведующий ФАП или ФП, который будет контролировать это дело, и здесь должен быть печать врача, который, значит, в поликлинике. И таким образом будет осуществлен контроль за приемом и лечением больных, которые находятся на амбулаторно, которые получают лекарства бесплатно от администрации для лечения на дому. Это очень хорошее мероприятие, я надеюсь, оно будет работать, и люди будут благодарны за такую заботу. Нигде такого нет. Снимается в установленном порядке, потом дезинфицируется, стирается и вешается, значит, для сушки. И после этого, значит, они по отделениям заново, значит, все это дело раздается, и каждый раз, когда заходишь в то отделение и выходя оттуда, они его стирают, и вот таким образом, проводя дезинфекцию и стирая, последующий, значит, идет обратно, значит, туда очередной цикл. А богодох Нижер прачечный. Лица, которые были в контакте с больными, они вот так вот замачиваются, в зависимости, где и какая. После этого, значит, она идет на стирку, потом сушится на улице и гладят и отправляют, значит, в отделение. Вот такой порядок, значит, дезинфекции. Хаб передача бахелу аслеб Мурад Букана, хаб ахираб заманалда адамаз да хортлоб, рахунил унтабиругин цоял, хечин ургара перес бугин цогидал, гаргарил рукинал, хезда хақиқат кина бугибали бицин бихизаби. Шалару бихиралдасан ва араралдасан хез шиб хисаб хабурабали. Ама рагчун абизик ола, нитлер медицина ялу халт уқаби қасили қатли хечого унтаразулт алабазда больницалде раққун халт или ругилан. هذي بوجب زحمالجي هيج العورة سورساتالجي أنترال تسيكين البوجب حلول سراب أحوال حالجي بيخيج أجو بيتسون بجارولارو ديدا كولا شيو سوق أول داك أول رخان بجارولاري لو حساب جابون ها передача دا سخادوب شيوا в район سويسول район الدروجي القاح المكاز دخون بيكرو خيسيليلان وهذي السندلون بوك أنيجي كوميك هابيزي شيوا وشي عديليلان أبون نتلدا الحازي كولا دنيا دا تشيريكون أنتي بوك إن أما سخلي تصوريني هيج إبليم
Хеб цобугеб сахли цуни эллиулу халтулил медицина эллу халту қабаздagi божулил хечуни, хези баркала гиклолиб хечуни, кинал адамал ханитл колил. Аби буго абдалза базул пикрул дасак алт себе колилан абулиб. Рач ахадуба аниб курок бак алдабицуниб хабар гижиб готун, районалда абсаат рахунил унтабазда сойроқ бугеб ахвал халатли бит араб қимат гитлун, унтаразда Аллах гур хагиян дуа алхам гитсалун, нужгу унтизиги чечего цодор лиги абун, района лиги, республика лиги пайдайл граждан рук им хириал район цоял. Халеха хурматил телевизор лухбалаулил, ахирал дешона Нижер жакасы передача. Ахиралдаги бокым бугу кинал ниги унтаразура қалдасан, диргура қалдасан, толабгу района лура қалдасан, медицина лу халт уқабазе кудия баркалат лезе. Қасихли қатли хечего районалда сахлиц унилда сойрук халт иабулиллук. Нужей Нижер канал асаби шерлук баркала, сурдоқлик, хабарал лик алрааги.